Так, здравствуйте, сегодня сходил на Укрпочту, пришли первые два моих наборчика Наборы довольно-таки неплохие, очень сильно понравилось что Хотя бы на данный момент 50 копеек без патины еще прошла информация, что якобы 1 гривня и 2 гривни выпускались 25 года, только в наборах будут Сами понимаете, тираж всего 30 тысяч штук, но информация не подтверждена если кто-то точно знает, пожалуйста, напишите. А так наборы, в принципе, получились очень интересные. Так, как там-то закрывается. О, так они выглядят. Прелесть. Заказать удалось его 4 штуки. Из-за чего? Потому что Киевстару подкачал. Было отключение света, и интернет практически не работал. Так бы я, конечно, больше заказал. Опять же, сейчас на данный момент, смотрю, там торгуется 1800, там до 2000 доходит. Таксом банк видео продает там по 2000 с небольшим. Но мне все равно кажется, цена должна немножко сходить вниз, где-то 1500-1600 гривен, потом подрастет. Опять же, если окажется, что 1,2 гривни 2025 -го года только в наборчиках, значит цена улетит туда 3-3500, мне кажется. Потому что это будет как бы, интересная позиция. Кто что думает по этому поводу и кто сколько набрал, отпишитесь. Спасибо.